Святой зорге, воскрес на зорьке, то ли в мороке, то ли в морге, пальцы воздуха холодны, придавая светскому цену, можно снова гулять сквозь стену, только нет никакой стены. Можно в рай ломануть из ада, но зачем мертвецу награда? Он и так человек-музей, в лихорадке неистребимой, спал со всеми, кроме любимой, пил со всеми, кроме друзей. Вот стоит он, голый, взъерошен, на чужбине своими брошен, прогоревший дотла брюнет, опознав бытие двойное, сердце скачет, как заводное, но дыхания хода нет. Сырьевая звезда, 305-й парсек, вертикали оплавленных сот, кислорода всегда не хватает на всех, на окраины подан азот, по урановым шахтам секретный приказ, спецодежду и кровь поменять, и последний мутант умирает на раз, чтобы утром воскреснуть опять. Флагманский шаттл выжил один за всех, корпус оплавлен, не выбраться, не войти. Меру частот затопило море помех, силы небесные сбились, видать, с пути. Больше никто никому не отдаст приказ. Ветхая память, последний живой связник. Что с ними стало, и как им сейчас без нас? Может быть, даже хуже, чем нам без них. Зашевелился Бог в чреве Бантустана, отверз песчаный рот и выдохнул огонь. Усталость спешилась, поспешность неустанна, граница Африки уходит от погони. Сухие небеса пылают над палаткой, раскинулся ландшафт, как тело без примет, и шепчет Ливингстон во мнимку с лихорадкой: пределом Африки теперь предела нет. Зомби поют, чтобы голод унять. Киборги в ратуше держат совет. Праведник ставит будильник на 5. Может быть, завтра последний рассвет. День усыхает до самых корней. За Тиаматом грядет диамат. Это премудрая ночь, мудреней хмурого утра, грядущих утрат. Инвалиды тонули и пели, разомкнув шутовской хоровод. В средостении отчи купели на изнанке истоптанных вод. Обживали незримые мрежи, колыхались на вроде говна. Отчего нас поверхность не держит? Почему не убьет глубина? Воскресенье на площади падших борцов, фейерверки в кромешной ночи, нерожденные бродят среди мертвецов, и ильичи раздают куличи. Распустился над праздником лиственный вдох, поредела двоичная тьма. Это с неба домой возвращается Бог, отменивший границы ума. Ротация секретных экспедиций под сенью теневых организаций, околица становится столицей, грядет война разъединенных наций, в руках вождей взрываются стаканы, покойники вступают в Эльдорадо, как медленно кивают истуканы на стогнах зачарованного града. Генерал объявил: полетим на солнце. Приказал менять сапоги на сланцы. Говорит: Волгалу взяли японцы, а в Элизиум вторглись американцы. Китаёзы вошли в Аркадию с тыла, ваххабиты шуруют в адской параше. Вся надежда теперь на наше светило, даже если в целом оно не наше.